Если у вас, вот как девушка меня спросила, если у вас кашель влажный, да, вроде как элемент сухость, у многих людей сейчас будет появляться сухой кашель, у которых в дисбалансе металл, но может быть уже и влажность появиться, то есть достаточно далеко зашедший процесс. Это нужно видеть как, так же, как вот в примере щитовидка, это нужно видеть как помощь организму. То есть организм направляет жидкость, которая есть в нем. Для чего? Для того, чтобы нейтрализовать ненужные нам токсины. Для того, чтобы увлажнить организм. То есть вы должны абсолютно четко понимать, что есть понятие влажности организма, есть понятие слизи. Да? То есть в данном случае речь будет идти о слизи. Не о том, что у нас поднялось при влажном кашле много влажности, нет. У нас появилась слизь. Понимаете? И она имеет в этом случае тоже свою защитную реакцию. Она старается, если в организме нарушен элемент металл, она старается таким образом увлажнить. То есть в организме очень много сухости, и организм ищет пути различные выражения для того, чтобы увлажнить организм. Ну, в данном случае там трахея, нос, легкие,